У агрогородку Горталь и района з'явилась новая станция обезжалезвания. Еще недавно непридатная для питья вода с крана стала у 26 разов частей. Одна из головных метов державной программы «Чистая вода» – дать каждому агрогородку централизованное водозабеспечение. До дома жихара агрогородка Горталь и Вацевицкого района Миколая Мялика водопровод провели еще 30 годов тому. Только его вот спить воду с под крана Миколай Апанасович ранее не отваживался. Выкарастовывает только на господаршие потребы. Хорошая вода осталась сейчас, нормальная. Пила тут те разы... Ра, да, на, ржавые, полностью кастрюля, так да, ну, а сейчас вот развел всего четыре-пять хороших, да вообще да, запах ну совсем другой. У листопаде у Агрогородку увяшла строй новая станция обезжелезивания воды. Будовництво обышлося у полтора миллиарда рублей выложенных за областного бюджета. Реализовать проект допомогла помогла державная программа чистая вода. Необходимость была. Том, что здесь вода по, по, по параметрам на железо не соответствовала санитарным нормам. То есть если скважина, которая была передана нам на баланс в 2003 году, не соответствовала в 24 раза, вода построили новую скважину, вода не соответствовала в 26 раз. Поэтому практически станция это было как жизненно необходима. Могут на станции 12,5 метров кубичных у годину. Сегодня город споживает у три раза меньше. Как использовать махшимости станции по максимуму, необходимо подключить новых абонентов. Зараз у агрохородку 111 спожуцов воды, а бутрет же Хутка долучится и остатнее. Такая махшимость есть. Алина Громадская, Катерина Булатецкая, Юрий Тито, областные новины, Ивацевицкий район.